Главные события уходящего вторника, 21 апреля, в материалах наших корреспондентов. Это итоги дня. В студии Петр Васильев. Здравствуйте. Коротко о темах. Школа власти в рамках Всероссийского форума «Малая Родина. Сила России» главы регионов обсудили, как муниципальный опыт формирует региональных лидеров. Между тем, продолжается прием вопросов жителей республики на прямую линию с главой Якутии Айсеном Николаевым. На сегодня поступило свыше 250 обращений по различным направлениям. В республике в течение 2 дней проходят масштабные всероссийские антитеррористические учения в школах. Расскажем подробности. В день местного самоуправления двери администрации Мирнинского района распахнулись для самых юных гостей, талантливых и активных школьников алмазной столицы. Ну а в Якутске завершается подготовка к сезону конных скачек. Откроют его соревнования, посвященные Дню Победы. Глава Якутии принял участие в губернаторской сессии «Школа власти», как муниципальный опыт формирует региональных лидеров. Мероприятие прошло в Москве в рамках Всероссийского форума «Малая Родина. Сила России». Дискуссия объединила глав регионов, которые прошли путь от муниципального до государственного управления. Айсен Николаев подчеркнул, цитата, «Не бывает эффективной региональной команды без сильных муниципальных команд». В Якутии ставка делается на руководителей, прошедших муниципальную школу. Кроме того, в республике запущены программы подготовки управленческих кадров от молодежных проектов до специальной программы «Якутия. Земля героев» для участников СВО. Глава республики также подчеркнул, сегодня гражданское общество развивается через прямое участие жителей в решении местных проблем. И у нас в Якутии, например, есть замечательные проекты, связанные с местными инициативами, когда население проводит сходы в малых населенных пунктах, голосуют за те или иные проекты, которые оно хотело бы у себя реализовать. И часть средств выделяется в виде грантов, часть средств люди сами собирают. И выделяют часть, например, выделяют те предприятия, которые работают на территории данного муниципалитета. Они очень хорошо себя показывают как раз с точки зрения участия непосредственно жителей самих и в выборе проектов, и в их софинансировании, и непосредственно уже в их реализации. Между тем, продолжается прием вопросов жителей республики на прямую линию с главой региона Айсеном Николаевым. На сегодняшний день поступило свыше 250 обращений по различным направлениям. Наиболее актуальными из них стали вопросы переселения из аварийного жилья, мер социальной поддержки льготных категорий. Больше всего обращений поступило из следующих населенных пунктов: Якутск, Нерюнгринский, Мирнинский, Тампонский и Среднеколымский районы. Ну а задать свой вопрос можно по телефону 8 41 12 506 006 и через чат-бот в национальном мессенджере МАКС. Напомню, прямая линия с главой республики состоится в День республики 27 апреля в 19:00. Наиболее частые вопросы входят в первую категорию – это переселение из аварийного жилья. Второе место занимают вопросы, касающиеся состояния дорог, вопросы ремонта автодорог в населенных пунктах республики, а также наличие субсидированных авиабилетов по внутриреспубликанским маршрутам. Далее идут вопросы из отрасли жилищно-коммунального хозяйства, это и работа управляющих компаний, жалобы на управляющие компании, и также вопросы социальной газификации. В Якутске обсудили ход строительства ключевых социальных объектов, которые готовятся к сдаче. Так, школа номер 1 находится в высокой степени готовности, однако застройщику необходимо устранить недочеты в области антитеррористической безопасности. Также на контроле остается и возведение пристроек к школе номер 17. Там возникли вопросы по инженерным сетям из-за ограниченной мощности котельной 36-го квартала, что требует дополнительных решений по теплоснабжению. Отмечу, что до 30 года в Якутске планируется ввести в эксплуатацию объекты суммарно на 8 тысяч ученических мест и создать порядка 4 тысяч мест в учреждениях дошкольного образования. У нас есть и в ближайшее время, должны определить контрактом исполнителя работ по детскому саду на 240 мест в микрорайоне Воинской. Это вот уже сектор Б, то есть дальнейшая реализация микрорайона Воинская часть. И были приняты определенные решения, которые позволят спланированно реализовать вот эти все мероприятия по линии образования. Город Якутск предусмотрел по тем объектам, по которым определены как заказчики средства на будущие периоды на проектирование. Задания на проектирование, они определяют мощность, нормативную стоимость, которая на сегодня есть, и в рамках этого будет определяться исполнитель по проектированию.
Между тем, в республике в течение 2 дней проходят масштабные всероссийские антитеррористические учения в образовательных учреждениях. Одной из ключевых площадок стала 23-я школа. В ходе тренировок персонал и учащиеся отрабатывали 2 основных сценария: действия при вооруженном нападении и алгоритмы защиты при атаке беспилотного летательного аппарата. Масштаб мероприятия охватывает всю республику, задействовано более 1100 образовательных организаций. Это свыше 160 тысяч учащихся и 40 тысяч сотрудников. Оценивают ход учений представители МВД, МЧС, Росгвардии и ФСБ. По завершению они дадут консультативную оценку и рекомендации, которые будут приняты в работу. Здесь самое важное для системы образования – это проработка алгоритма действий при вооруженном нападении, а также при чрезвычайной ситуации в результате доставки БПЛА взрывных устройств. Вот. Это разные алгоритмы. Здесь детям необходимо выработать до автоматизма все действия, а также самое важное нашим сотрудникам, учителям и педагогам знать в критической ситуации, не теряться и ориентироваться в объектах, внутри кабинета. Знакомство с процедурой проведения экзамена и проверка знаний. В столице республики прошла всероссийская акция «Сдаем вместе. День сдачи ЕГЭ родителями». В юбилейной сдаче единого госэкзамена по русскому языку приняли участие 36 родителей. Участники акции ознакомились с особенностями проведения экзамена в сокращенном формате и с процедурой оценки работ, результат которой используется исключительно для ознакомления. Выполнив задание, родители смогут оценить формат проведения и контрольно-измерительных материалов. Главная цель такой инициативы – повысить информированность родителей и снизить уровень тревожности у выпускников. В целом, когда мы проводим такие акции, родители знакомятся с процедурой проведения экзамена, как все проходит, как дети проходят, как реальный экзамен. Мы здесь проводим апробацию и показываем родителям, что экзамен он не так уж и страшен, как его считают. Но при этом мы сейчас говорим о том, что в оставшееся время необходимо создавать в целом благоприятный климат, психологический климат, так и на уровне образовательной организации, семьи, поэтому здесь очень важно проведение вот таких вот акций. В День местного самоуправления двери администрации Мирнинского района распахнулись для самых юных гостей, талантливых и активных школьников алмазной столицы. Ребята, которые своим трудом и успехами заслужили это особое приглашение, окунулись в атмосферу работы городских властей. Подробности смотрите далее. Специалисты различных управлений от инвестиционного развития до защиты прав несовершеннолетних поделились секретами своей работы, рассказали о задачах, которые решают каждый день, и с готовностью ответили на вопросы подрастающего поколения. Как правило, школьники очень сильно хотят попасть на данную экскурсию, так как она очень познавательная. Дети узнают о структуре администрации, о работе каждого отдела администрации Мирнинского района. Ребят также встретили и в кабинете главы района, где управляющий делами раскрыл некоторые детали работы руководителя. А ребятам выпала уникальная возможность ощутить себя в роли градоначальника, сделав памятные снимки за его рабочим столом. Экскурсия очень интересная, правда, очень понравилась. Очень интересно было узнать именно всю систему управления районом изнутри. Больше всего понравился, наверное, вот этот кабинет. И, именно если отдел смотреть, тогда, наверное, социальный и кадровый. Особое оживление вызвала игра в секретариате районного совета депутатов, где ребята на практике примерили на себя роли народных избранников. Школьники выбрали председателя совета депутатов, а также участвовали в голосовании, которое специально для них подготовили работники. Анна Васильева, Мирный. Ленский технологический техникум также провел день открытых дверей для школьников и их родителей. Участники узнали, как получить востребованные специальности и найти интересную работу в перспективных направлениях района. Самое важное в едином дне открытых дверей – это возможность познакомиться с будущей профессией вживую, а не на сайте учреждения. Для школьников педагоги провели экскурсии по мастерским и лабораториям техникума, где сами студенты доступным языком рассказали о преимуществах обучения и перспективах трудоустройства. Персонал должен иметь такое образование. К самому непосредственно квалификации техник, теплотехник мы еще даем 3 свидетельства дополнительные. По каждому из них можно работать. Это аппаратчик водоочистки. Здесь огромное количество девушек может работать.
Это химическая лаборатория, она у нас как раз будет открываться в комплексе новых мастерских. Вы увидите оператор котельный и слесарь по ремонту оборудования котельных и пылеприготовительных цехов. То есть, кроме диплома, еще 3 отдельные свидетельства о профессии, по которым можно отдельно трудоустраиваться. Практика будет оплачиваться, и здесь компания предлагает нам именные стипендии для тех, кто хорошо учится. Российская финансовая отрасль лидирует по степени и объему цифровизации услуг, что, с одной стороны, повышает их доступность, то есть доля безналичных платежей по итогам 2025 года в России достигла 88%. С другой, несет в себе сопутствующие возрастающие риски. По данным Банка России, средний ущерб от киберпреступлений в стране в 2025 году вырос на 6%, а общая сумма операций без согласия клиентов составила около 30 миллиардов рублей. При этом за 5 лет число преступлений киберпространства увеличилось более чем вдвое. Эффективнее бороться с мошенниками поможет новая функция на портале госуслуг «Красная кнопка», позволяющая быстро оповестить банковское сообщество и операторов связи о попытке взлома. В конце этого года в Якутии впервые пройдет первая национальная дальневосточная архитектурная премия. Проект, основанный в 2022 году по инициативе Управления архитектуры и градостроительства, официально приобрел дальневосточный статус. Соглашение о его масштабировании и продвижении на весь Дальний Восток подписано Корпорацией развития Дальнего Востока и Арктики совместно с правительством Якутии в рамках 10-го юбилейного Восточного экономического форума. На площадке премии представят лучшие проекты развития дальневосточных территорий, яркие примеры значимости таких инициатив, итоги архитектурной премии ЭйГ-24. Тогда гран-при за лучший комплексный подход к преобразованию территории и грант в 10 миллионов рублей на реализацию проекта, напомню, завоевала команда Намского района. 75 лет исполняется в год культуры Андрею Савичу Борисову, народному артисту России, заслуженному деятелю искусств России и Якутии. В честь юбилея сегодня прошла презентация электронной книги в 3 частях «Андрей Борисов и русский театр в поисках русской души». В данной антологии в хронологическом порядке собраны воедино публикации ученых-театроведов, рецензии критиков, документы, фотографии, видео и аудиозаписи. Также сама автор и составитель включила в издание свои воспоминания о 10 легендарных постановках Андрея Борисова на сцене Государственного академического русского драмтеатра имени Пушкина. С книгой гости на презентации знакомились по QR-коду, а для широкой публики она опубликована на сайте Нацбиблиотеки. Полная высокодуховная личность, как Андрей Савич, она является лично для меня примером. Да? И вот эта его жизнь и деятельность, она сподвигла меня вот на такой поступок, что оставить о нем книгу, как он трудился, и вместе с ним я трудилась, все 10 спектаклей я с ним вместе выпускала, и являюсь свидетелем и участником самым активным. И он меня даже называет своей сподвижницей. Вот, поэтому я, скажем так, я не могла не написать эту книгу. Вот так. Классика балета на якутской сцене. В Якутии продолжается Всероссийский фестиваль «Стерх». Искусство танца уже в 12-й раз порадует поклонников утонченными движениями и идеальными поддержками. Вероника Таюрская расскажет подробнее. Якутия принимает 12-й Всероссийский фестиваль «Стерх». Праздник изящества танца и грации движений собрал ведущих солистов из Краснодара, Казани, Уфы, Улан-Удэ, Новосибирска и Москвы. Фестиваль открывал балет «Сияющий камень», поставленный главным балетмейстером Якутского театра Екатериной Тайшиной. В рамках фестиваля также проходят показы классических произведений. Мы продолжаем наши фестивальные показы. Завтра у нас балет «Лебединое озеро». Конечно же, в редакции Юрия Николаевича Григоровича мы уже неоднократно говорили о том, что фестиваль посвящен Юрию Григоровичу, и мы показываем все 3 спектакля его. К нам приехали гости с Москвы, Московский академический музыкальный театр имени Станиславского и Немировича Данченко. Завтра, 22 апреля, на сцене Якутского театра оперы и балета зрители смогут насладиться показом спектакля «Лебединое озеро» с приглашенными артистами в главных партиях. Произведение великого русского композитора Петра Чайковского стало символом любви и самоотверженности, победе добра над злом. Партия – это роль Одетты и Адилии, представители добра и зла в балете «Лебединое озеро». А у нас в театре Станиславского совсем другая редакция, там другие танцы, но смысл остается тем же.
Очень интересно танцевать разные редакции. Это разный стиль, разное настроение, разная техника, и все это нам помогает в нашей профессии. Классика балета нашла отражение в программе фестиваля. «Ромео и Джульетта», «Лебединое озеро» и «Спартак» в сопровождении симфонического оркестра театра являются неразлучным трио, хореографию которым и поставил великий маэстро Юрий Григорович. Впервые исполняю партию Зигфрида именно в постановке Григоровича, и для каждого артиста это своего рода вызов и большой интерес исполнить эту партию, потому что она насыщена мужским танцем, прыжками, вращением, техникой. И, конечно же, он очень сильно отличается в плане хореографии от нашей редакции бурмистера. Всероссийский фестиваль балета «Стерх» зародился в 2000 году по инициативе первого президента Якутии Михаила Николаева. За годы его проведения на якутской сцене выступили ведущие солисты, примы и премьеры Большого и Мариинского театров, а также театров регионов России. Фестиваль завершится гала-концертом с участием приглашенных артистов, который состоится 26 апреля. Вероника Тверская, Иван Сорокаумов, Якутск. Ну а в Мирном прошел фестиваль «Древо поколений», посвященный Году единства народов России. Мероприятие, организованное Мирнинской ассамблеей народов совместно с активной молодежью города, стало ярким напоминанием о богатстве культурного наследия Северного края. Жители и гости города на несколько часов окунулись в атмосферу многообразия, где десятки национальных кухонь, зажигательные танцы, проникновенные песни, уникальные народные промыслы и ремесла были представлены во всей своей красе. Приготовили украинские вареники со шкварками и с картофелем, прекрасные пироги славянские, белорусские драники. Как же в Беларуси без картошки? Конечно же, драники. Здесь мы представили еще русские народные инструменты, славянские инструменты, музыкальные, бубен, гусли. Сейчас даже дети не знают, что такое гусли, не умеют, естественно, на них играть. У нас гусли, балалайка. Форма одежды у нас славянская, пожалуйста, очень красивая. Эта одежда нам предоставила музей из города Оренбурга. Костюм нам передали специально монахи. Пропаганда активного и здорового долголетия. В Якутске стартовали 12-е республиканские соревнования по настольным играм среди участников филиалов школы 3-го возраста. Подробности далее. Сегодня шахматно-шашечный центр собрал участников соревнований, которые с энтузиазмом погрузились в интеллектуальные баталии. Многие из них играют на протяжении десятилетий и сегодня готовы продемонстрировать свои навыки. Алексею Петровичу любовь к шахматам привили с детства. Для него это не просто игра, а целая философия. 20 лет был перерыв, и вот после ковида я переболел ковидом, и память моя ухудшилась. И вот как стал заниматься шахматами. Я сам врач в прошлом, поэтому я решил, что надо заниматься шахматами, чтобы свой интеллект опять привести в порядок, чтобы моя память улучшилась, поэтому сейчас вот почти восстановился. Соревнования проходят в атмосфере дружбы и уважения. Участники поддерживают друг друга, делятся советами и стратегиями. Здесь нет места соперничеству, только желание учиться и развиваться. У всех настроение отличное, всем желаю успехов. Пользуясь случаем, я хочу рассказать про школу 3-го возраста. Я участвую в группе нейрогимнастика по шахматам. Призываю, чтобы желающие люди приходили в нашу школу. Кто приходит, набирает очень много для себя знаний, навыков. Школа 3-го возраста объединяет и открывает новые возможности. На сегодня школа имеет несколько филиалов в Амгинском, Горном, Мегино-Кангаласском, Намском и Усть-Алданском районах. Каждый из них активно участвует в организации мероприятий и проектов, направленных на вовлечение пожилых людей в общественную жизнь. Школа 3-го возраста работает уже 15 лет, и вот 12-й раз мы это проводим соревнования, и с каждым годом увеличивается количество команд. И в этом году, вот, как я сказала, у нас участвует 8 команд. В каждой команде по 10 человек, это они еще разделяются мужчины и женщины. И призовой фонд у нас предоставлен субсидией Министерства труда и социального развития, за что мы им очень благодарим. На
следующей площадке мы застали жеребьевку. Здесь участники соревнуются по хабулыке хам-ыска. Ну, конечно, разбивает, наверное, гибко сурок, там. Думать тоже надо, как выбрать, там варианты разные бывают. Действительно, настольные игры помогают поддерживать здоровье и активность, еще раз доказывая, что возраст – это всего лишь цифры. В конце июня школа 3-го возраста проведет отборочные соревнования по компьютерной грамотности среди пенсионеров. Победители этих соревнований смогут участвовать во всероссийском этапе. Виктория Готовцева, Иван Сорокаумов, Якутск. В Якутске завершается подготовка к сезону конных скачек. Откроет его соревнования, посвященные Дню Победы. На ипподроме идет заключительный этап тренировок. Жокеи и лошади активно отрабатывают дистанции перед стартом сезона. На ипподроме побывала и наша съемочная группа. На ипподроме заключительный этап подготовки. Среди тех, кто в этом сезоне рассчитывает на высокие результаты, команда Верхневилюйского района. Скакуны этой команды стабильно входят в число лидеров, а подготовка к нынешнему сезону проходит в плановом режиме. Ежедневные тренировки и работа на дистанции. У нас 5 лошадей, чистокровные и полукровки есть. 2 лошади привезные. И одна место тут рожденная, 2 тут рожденные есть. Подготовка идет нормально, по-моему. А так шансы у всех есть. В любом отделении все так думают, шанс всегда у всех есть. Главное, чтобы захотеть и не падать духом, дальше тренироваться. Сергей Знарков знает цену каждой победе. За его спиной карьера жокея. В 1972 году завершил карьеру, но ипподром не покинул. Теперь он по другую сторону барьера и внимательно следит за каждым забегом. Харин Харачой. Вот. Ну, на данный момент он пока чемпион. Так что он главный пока на данный момент. Ну, а лошадки все хорошие есть. Так что борьба будет горячей. Переживаю за лошадок, за хороших лошадок болеем. Так что, ну и за всех, конечно. Любой может выскочить и выиграть. Подготовка к соревнованиям – это не только работа жокеев, но и ответственность владельцев. Они обеспечивают условия для тренировок, следят за состоянием лошадей и многое другое. От этой работы напрямую зависит результат на старте. Ну, по прошлогодним скачкам у нас одна лошадь на приз дерби 3-е место заняла. И вот нынешний год тоже хотим на результат поработать. Ну, все хотят на результат работать, да, поэтому вот и тренируем, и скачем. Вот содержание лошадей очень затратное, трудоемкость, дисциплина. С утра до вечера, вот зимние работы, минус 50, минус 60 даже работают люди. В соревнованиях примут участие команды из Амгинского, Мегино-Кангаласского, Тампонского, Усть-Алтанского районов, а также Якутска, Нюрбинского и Сунтарского улусов. 10 мая программа начнется в полдень со стрельбы из лука на коне, а в час дня стартуют скачки. Жокеям предстоит пройти 7 дистанций. Зрителей ждет напряженная борьба и зрелищные заезды. Даяна Федорова, Джилустан Накентьев, Якутск. 23 апреля якутских любителей бокса ждет настоящий праздник спорта – турнир «Битва за контракт». Сегодня его участники провели открытые тренировки. Как проходит подготовка и кто покажет себя в новом амплуа, расскажем в следующем сюжете. Первыми на ринг вышли дебютанты Ренат Захаров и Леон Никифоров. Успехи на любительском уровне и у того, и у другого есть. Но в профессиональном боксе предстоящий турнир станет для якутян первым опытом. В этом и заключается суть битвы за контракт – помочь молодым спортсменам запустить карьеру и подписать договор с ведущими промоушенами. Проект у нас федеральный, начинается с Якутска. Здесь боксируют дебютанты, а в основной акцент делается на дебютантов, на тех ребят, которые еще не боксировали в профессиональном ринге. И любители начинают первые шаги в профессиональном боксе. Тут ребята боксируют по 4 раунда. Кого мы точно не ожидали увидеть в боксерских перчатках, так это Аяла Лазарева. Подготовка шла в ускоренном режиме. На все про все оставалось 3 недели. Кажется, побороть старые привычки у любимца якутской публики все же не получилось. Чемпион Азии по вольной борьбе проведет первый боксерский поединок с москвичом Игорем Зайцевым. Стоит надеяться на очень яркий бой. Искры летят уже сейчас.
Немножко, видимо, напряжение, адреналин, атмосфера как бы дали свое. Бывает, у некоторых чуть больше эмоций выплескивается, чем ожидается. Даже иногда это для самого себя бывает удивлением. Ну, как бы парень, значит, настроен, заряжен. Посмотрим. Надеюсь, победа будет за нами. Менее эмоционально прошла битва взглядов участников самого ожидаемого боя. В нем схлестнутся пятикратный чемпион Узбекистана Бургут Хаджибоев и представитель Якутии Михаил Варламов. Максимально тактичны противники и вне ринга. Мне не нравится гадать перед поединком. В день боя вы все увидите своими глазами. Вместе со зрителями форму атлетов оценил олимпийский чемпион Альберт Батыргазиев. Ребята в хорошей форме, видно, что готовились, тренировались. Я как друг и товарищ Василия Егорова приехал поболеть за Сахавар, как говорится, да. Вот. Буду болеть, переживать. Якутск – первый город, принимающий турнир битвы за контракт. Серия вечеров бокса охватит еще 9 регионов России. Следующий на очереди – Калининград. Там бои пройдут 1 мая. Ржана Гармаева, Джулустан Иннокентьев, Якутск. Такими увидели этот день наши корреспонденты. Ну а я с вами прощаюсь. До встречи.